Башқұртстаннан шыққан тотар кішісі, ол барыбір өзінің милләтін қойда да болса соқлап қалыр яғында, енді соқлап қалу яғында. Һәм біздің Башқұртстан татарлары сибіліп ешәсәлер де, міне Мәскеуде біздің ұшырашу урыны болып тұра бұл татар штабы, шуңа мүмкіншілік бар, міне шулай айтып бірләшіп мейінді, оралашып, нешектер тағын көп санлы болып кетерге, һәм ниндейдер зур эшләр қырырға мүмкіншілік туа, міне шушы нейді біздің татар штабында. Бұлай өзімнің якташлар белән әле менә бүген очраштым монда, Яңавыл районынан. Башкортстан татарлары белән отдельно катнашырга вакытым булмады. И инициатива есть у меня в душе, но отдельно время себе такого не нашла. Сегодня я увидела из Башкирии очень много татар и была очень рада. Прямо мои земляки, недалеко от меня проживающие с детства оказались. Я увидела их и так обрадовалась, потому что вот уже первый шаг за встречу и общение с башкирскими татарами у меня сегодня произошел. В дальнейшем это, я думаю, будет развиваться еще больше и больше. Безнең як татарлары гомергә Казаннан китаплар алып, дәреслекләр, Казанда чыккан дәреслекләр буенча укып, үз телләрен, татар телләрен саклап калдылар. Башкортстан радиосы, телевидениесе барыбер әзмәс татар тапшыруларда алып барса да, күбрәк башкорт мөхитендә без яшәгәнгә күрә телебез былай бузылырга тиеш кебек иде. Аерым сүзләр башкортча китсә дә, төп безнең сөйләм теле сакланып калды. Мин әйтәсе килә шул элекке укытучыларның, тел укытучыларның көчле булуы аркасында шул дәреслекләр Казаннан килү нәтиҗәсендә дияргә инде кирәк. Без шулай үзебезнең телне, үзебезнең культураны, үзебезнең әдәбият гыйлемен дияргә кирәк инде. Ниттек үзебездә тупладык. Һәм менә үземнең тоже язмаларымда мин бу татарлык мәсьәләсен күтәрәм. Ничектер барыбер тел кешенең милләтен билгели дип әйтәсе килә инде. Чөнки төрле чараларда әзмәс башкортча сөйләшеп карасак та, барыбызның менә ул башкортча килеп чыкмый, шуңа кайбер менә кертелгән мәҗбүр итүләр аркасында безнең тел бузыла башлады. Менә бу үсеп килүче буын ике телне дә начар белә дисәм дөрес булыр иде. Чөнки башкортча укытылу кертелде, татар балалары ул телне барыбер үзләштерә алмыйлар. Шул аркада менә әзрәк бу татарлык аксай башлады инде, шундый милләт горурлыгы юкка чыга башлады. Первый раз был, когда была здесь имам Порохова. Мне понравилась дружеская обстановка вот здесь, что все это вот исторически раскрывается, что здесь очень большой пласт знаний ислама, и все дружественные отношения, вот это все, теплая атмосфера, и поэтому сюда тянется как-то вот поговорить, рассказать, покушать вкусно, в общем, все это интересно. Что бикрекле нәрсәне дисәм, менә бөтен ешма бар Мәскәүдә шундый көңіл аша таран болсын, проблема көтәрә таран болсын, бөтен яктан менә килеп тора торган шунда җир, әлхәмдүлилләһ бар, Мәскәү уртасында, бөтен татарлар килергә мөмкинлек шундый бар. Менә Ямалиев Эфендигә бик зур рәхмәтле булабыз шуның өчен. Спортивные игры Сунна — это эта концепция пришла тогда, когда мы с 2005 года ведем виды борьбы. И татарша куреш, казахша куреш, туркмен куреш, в общем, кыргыз куреш там. Но все это как-то разъединяет. В общем, когда проводишь чемпионат, то казахи самые сильные, то туркмены. Но когда мы были в Дубаях, на Буль-Шарифе поднялись самое высокое здание, и там пришло знамение, что если
когда есть такой хадис, пророк сказал, салям салам, когда погонщики верблюдов будут соревноваться в постройке высотных домов, будет смута, и кто оживит суну, тот получит вознаграждение 100 мучеников. То есть, понимаете, какое движение когда мы написали концепцию. Концепция написалась, что вот нашли хадисы, которые непосредственно были в сунне пророка Мухаммеда, что он занимался спортом, борьбой, он боролся с самым сильным бойцом Рукана и победил его. Он скакал на верблюдице, он на лошади, в общем, он занимался, и он рекомендовал 8 видов спорта. Эти мы виды спорта все описали, рассказали и подали в муфтият. И муфтият России, то есть непосредственно муфти Гайнудин, он дал добро, то есть благословил. Там написал, что да, этим видом спорта надо заниматься, развивать. Я благословляю, там, у нас есть эта бумага. И мы начали развивать. То есть мы провели первый чемпионат мира, где собрали 28 стран. 28 стран, там не только были мусульманские страны, а были такие, как Германия, Латвия, Литва, Эстония, Италия, Испания, Франция. И там были не только мусульмане, но и их боролись там православные, христиане, иудеи боролись, там, шииты боролись. Всем эта борьба понравилась. Все начали давайте встретимся в Европе теперь. Харитилмаган проблема, минем курумща, по моему видению, по моему мировосприятию, и о чем моя душа болит, о том, что мы организованно не проводим изучение татарского языка. Вот это меня очень беспокоит. Вы поймите, что самый неубиенный памятник народа – это язык. Если существует язык, значит существует народ и существует культура. Поэтому, когда мы будем развивать язык среди подрастающего поколения, мы сохраним и народ, и культуру. Вот так я считаю. Это моя проблема. Это, я считаю, это основная проблема. Но объединение и общение татарского народа в Московской области и в Москве происходит активно. Это меня очень радует. Очень рад, потому что мы очень встречаемся много. У нас происходит много мероприятий культурных, например, всякие форумы, всякие семинары. Это тоже очень радует. К тому же, благодаря общественным объединениям, центральным, Московской татарской автономии, потом татарской автономии Московской области, нас всегда посылают на всевозможные мероприятия в Конгресс, Всемирный конгресс татар в городе Казани. Это тоже очень радует, потому что, посещая эти организации, мы уже имеем возможность общаться с татарами всего мира. Приезжают татары со всех стран зарубежных, и там женщины встречаются между собой, и вообще молодежь. У нас есть конгресс, есть просто конгресс, где встречаются, где решаются и обсуждаются вопросы татар всего мира и нашей страны. Вот это радует меня. Первый чемпионат Европы прошел в Риге. В Риге, это Латвия, он прошел, там уже было в районе 30 стран, все это прошло на ура, И следующий шаг, это сделать игры уже суммы, то есть это альтернатива Олимпийским играм. То есть есть игры кочевников, кочевники, что их там, 10 миллионов, а мусульман на это сейчас там уже 1,5 миллиарда. Да. Тем более мы можем в наши рамки, мы пускаем и православных, иудеев, которые там хотят побороться, там посоревноваться, это нам наоборот даже. Поэтому это межконфессиональные спортивные игры, это не олимпийские там виды спорта, а это межконфессиональные. И это движение сейчас идет, растет. Мы пришли в Ассамблею народов Евразии, где это все такой есть президент молодежной ассамблеи народов Евразии Муромский, у него 11 рекордов Гиннесса, сковородки гнет, там все это, очень сильные. И они на рассмотрение спортивных игр СУНа приняли единогласно, это в Сербии было, 67 стран приняло единогласно. Сейчас мы были в Копенгагене, где встречали 20 стран, приняло единогласно, чтобы проводить эти игры. Также нас встречал муфти Татарстана, благословил, Камиль Хазрат, который эти игры благословил, понравилось. И сейчас первые всемирные игры, может, даже будут в Булгарии, где столица первая, наверное, татар, Булгар.
И там будет проходить первые всемирные спортивные игры Суна. Казахстан принял. Казахи будут проводить в сентябре первые азиатские спортивные игры Суна. То есть они на государственном уровне. То есть это идет движение, и оно с каждым разом все больше, больше, больше стран присоединяется. Поэтому мы хотим, чтобы в Москве вот как бы начиналось здесь, в штабе татар, чтобы вот это понимание, тепло, гостеприимство объединило многие-многие страны. К штабу пожеланий я не могу представить, что я могу вам пожелать, потому что я такой объем работы, я такой объем творческого общения здесь увидела, что я пока еще даже представить не могу, что можно вам пожелать. Потому что вы здесь колоссальную работу проделали и делаете, что пока я еще ничего плохого не вижу. Я только сама очень рада, что познакомилась, увидела это все. И благодарна вам за то, что вы меня пригласили.